Ну що ж, ми повертаємося до нашої ранкової студії. Нагадую, що сьогодні у гостях у нас майстер-викладач з професії нянька, гувернер, соціальний робітник та її учениці із Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Говоримо про секрети правильного догляду за дітьми, сповивання, купання і годування. Власне, перед ранковими новинами встигли одним способом сповити дитину. А зараз обіцяли показати другий, не менш цікавий швидкий, так? Дальше мы будем пеленать ребенка прямым способом, но уже без ручек. Мы заворачиваем пеленку вокруг тела ребенка таким образом, чтобы у нас ручки оставались свободные, а спинка и ножки были в пеленочке. И дальше мы будем продолжать делать все так же само. Плотнее, а, за ручки скажи. За, а, если у нас за ручки, да, да, открытые от... ручки, то можно использовать царапки. Царапки, э, перчаточки такие вот специальные для ребенка, или есть э, распашоночник, которые зашитыми уже с зашитыми ручками. Да. Да. Ну и еще один способ у нас остался косой. Косой способ у нас используется тогда, когда э, холодная погода, мы будем ребенка вести гулять, это будет у нас вторая сверху пленочку на ХБ байковая. Мы берем один уголок и заворачиваем за спинку ребенка. Вот так. Пицкосом. Ладно, да, так, так да. То, ну, косы. Так, косы. Дальше мы будем поднимать уголок наш. Так как у нас он переворот, мы его немножко завернем. Uh -huh. И оставшийся наш уголок мы будем заворачивать вокруг ребеночка. Вот как раз этот способ используется, если нужно ребенка вывести в прохладное время года на улицу или если в комнате прохладно. Тут Завершаю, так, он тут используется такой. И завершающе так вот будем перевязывать его ленточкой, чтобы хорошо держался. Пелюшки, до речі, яких тканин краще вибирати? ХБ, звісно, щоб 100% хлопок був. І якщо ми й їх, то краще робити це вручну, не використовувати порошку. Ні, ні в жодних випадках господарське мило. При цьому використовувати господарське мило. Сушить, этого, этого да. До прогулинки. Да. Я еще по, по поводу памперсов. Пусть меня простят производители памперсов. Хочу поделиться э, секретом своей, своей дочери. Я уже, кстати, недавно стала бабушкой. Битально. Вы знаете, они... Спасибо большое. Да. Эти очень дорогие памперсы. Знают мамы. Наверное, бюджет э, ощущается. Значит, если вы хотите сохранить материальный бюджет и сохранить жизни и здоровье ребенка... Говорю, потому что уже из опыта мы, мы будем говорить, угу. знали такие вот вещи, которые аллергии бывали от памперсов. Значит, использованный памперс очищается от внутренности полностью. Даже использованный. Вот он пустой. Вот он пустой. Да. В 18 слоев складывается марли. Вот такая вот марличка. И укладывается в памперс. Угу. Ну, принцип тоже. Памперс только можно потом этот памперс использовать несколько раз. Естественно, что э, памперс на ночь обязательно, так что ребенок не просыпался, а в течение дня можно использовать эти. Эти марлечки элементарно вынимаются, выстирываются, также в э, хозяйственном мыле высушивается и можно использовать дальше. да, выходит. И ну, переходим ребёнок. до годования. Да, ну вот ребенок у нас уже будем выкупаны и спеленали его, теперь можно его и покормить. Существует два вида кормления, искусственное и грудное. Естественно, что грудное кормление более лучшее и комфортное для ребенка и для мамы. Но многие женщины сталкиваются с тем, что при грудном вскармливании иногда при недостатке молока приходится дать ребенку докорм смесью или докормить его грудным молоком. И какой же способ избрать? многие мамы прибегают, ну, будем говорить, кормление бутылочкой. Но, как ни странно, у нас существуют еще и другие способы кормления. Это и шприц, и ложечка, и чашечка, и пипетка, и пальцевое кормление. Ну, сегодня токарь Оля познакомит нас, вспомним, как это делается бутылочкой, ложечкой и чашечкой. А ага, рассказ о видах кормления я начну с того, что всегда нужно, ну, это как общепринятое правило, на ребенка нужно одевать слинявчик в гигиенических целях. А, бутылочка и соска у нас должны быть уже заранее хорошо простерилизованы. А, также для данного вида кормления нам понадобится чашка, мерная ложечка и смесь. Смесь у меня уже заранее приготовлена по инструкции. Также следует обратить внимание на то, чтобы смесь капала, а не вытекала струйкой. Еще обращаем внимание на то, что смесь должна полностью заполнять соску, так как если туда попадет воздух, ребенок его проглотит и дальше будет срыгивание. Ребенка мы держим так, как при кормлении грудью. После вытираем его с линявщиком. Угу. А, после того, как мы его вытерли, ребенка следует поднять вертикально и подержать в таком положении 2 минуты чтобы воздух мог выйти самостоятельно, без отрыжки. Следующий вид кормления ⁇ это кормление с помощью ложки. Данный вид, чем удобен, он не заменяет кормление грудью, то есть не мешает ему, так как не употребляет полностью сосательные рефлексы. Да, ребенок не отучится от груди. Да данный вид кормления можно начинать с 6 месячного возраста. Мы быстрым движением руки кладем ложечку до середины языка малыша и немного ее наклоняем. Таким способом ребенок будет заглатывать пищу, а не выплевывать ее. Да, и еще, способ, и еще один третий способ кормления, это кормление с помощью, кофейной, можно с помощью кофейной чашечки или чашечки для дачи лекарств. Аккуратно помещаем чашечку на нижний край губы малыша, так, чтобы жидкость касалась его губ. А важно следить за тем, чтобы жидкость была на постоянном уровне и малыш смог постоянно пить молочко. А данный вид кормления можно начинать с 9-10 месяцев. Дорочь ходила запитати, коли треба відлучати дитину від годування груди? Ну, это тоже опять же неоднозначный ответ. Тут у каждого своей мамы своё мнение для этого. Э в моєму опыту это было 2,5 1 года. Но при этом, искусственное кормление, как бы до кармів до корм було постоянно. Yeah. Да. Чим дольше мама кормить ребенка грудять, тим ребенка здоров'я, укріпляється імунітет і супротивість організму. Mm -hmm. Ну і взагалі це комфортно і легко. Ну раніше навіть не йшлося про те, що можна з самого початку від народження не кормити дитину грудью. Зараз знаю, що багато жінок звертається до цього. Ну, власне, шкода тут чи користь. Ведь ну, сейчас молоко, грудное молоко можно заменить, наверное, сейчас уже у нас такой картический мир, что грудное молоко можно купить ведь у вот таких вот коробочек. Не дает, да. не знает, Нет, ребенок растет великолепно и при искусственном прикорме. Ну, опит доказує зрозуміло. Так, що мамочки самі вибирають. Пасибі вам величезно, Як і обіцяли, маса корисної інформації, щойно пролунала для всіх наших телеглядачів від майбутніх нянь, гвернерів, соціальних робітників. Ми вам бажаємо удачі, дівчатки. Я думаю, що це така перша, але не остання зустріч у нашій студії. Є ще багато секретів догляду за дітьми, які якими...